Проблемные границы, проблемные тектонические пласты, следовательно, нужно по ним провести уже свои э, линии, пунктирчики и написать, что, где же они проходят. Оказалось, что это культуры, цивилизации и так далее. Поэтому, я бы так сказал, болевой невр, нерв самый главный которые мы наблюдаем на протяжении, ну вот сейчас особенно так интенсивно, мощно, но на протяжении вообще-то последних 200 лет, это рождение украинской нации. Это такое, такое сочное явление, некая мякоть, которую мы сейчас не можем залить, уплотнить, вложить в какую-то матрицу, в какую-то форму и так далее. Например, для России было бы актуальным размышление на тему проекта, республика, монархия, там, страна советов, там, рабочим одно, крестьянам другое, фашистская диктатура и там что-то еще. Украина стоит перед одним диктатом, перед одной доминантой, одним ударением. Это ударение звучит не больше, не меньше, как нация. Вот это самое главное. Она рождается на наших глазах. Дальше, что я хотел бы сказать. Молодой нации зачастую плевать на старый мир. То есть даже если этот старый мир можно назвать постмодерном. Когда на руинах Римской империи после Рима оказался целый ряд этносов, народов, одни из них сдохли, потому что это могло было только добить их и разложить, падающего толкни. Другие, пользуясь тем же самым, добили своих конкурентов и создали монархии и державы, которые просуществовали еще больше тысячи лет. Даже интернет-проекты сетевые, масштабные, которые могли бы вылиться на планетарный уровень, даже они не в силах оказались перешагнуть пределы, просто географические пределы цивилизаций, культур и так далее. Оккупируя уолл стрит она не вышла за пределы западного капиталистического, можно сказать, протестантского, католического мира. Арабская весна, та, та самая, 10-11 года, я ее когда-то так и обозначил, что это революция на деньги Запада, там, Штатов, да, это исламская революция 2, это сетевая интернет-революция И они между собой к черту вообще никаким образом не связаны И даже, даже вот то, что творилось там даже, А даже они использовали интернет Который укладывает в могилу целые поколения европейцев Как тактический, стратегический подход Для свержения ненужных себе светских диктатур И для торжества исламской, исламской революции Вот, поэтому а, Молодой нации плевать на старый мир Даже если этот старый мир называется постмодерн Украина это сокол, который при всякой попытке взлететь был прострелен насквозь. В этом залог ее вечной молодости, вечной молодости и непогибаемости украинского проекта. Сейчас я последнее просто скажу, самое главное. Дальше. Здесь рассматривался момент о... о нации с точки зрения этноса, очень быстро, нация с точки зрения этноса и нация с точки зрения политической. Так вот уникальный момент. На западе от нас либеральная стабильность, она имеет свою нестабильность, но можно так сказать, либеральная стабильность, либеральное болото. На востоке от нас стабильность иного рода. И, и только у нас хулиганская нация, хулиганская Украина. Я говорю, хулиганская любя. Я, я говорю, это любя. Мы як как мы нет вообще нигде, и мы рождаемся прямо на глазах. Кто-то идет от границы к сердцу, просто потому что в единых географических границах мы уже живем 20 лет, и мы кто-то уже почти наверное мы. Я дуже прошу, я погоджуюсь с тем, что вы кажете, тільки в одного, що что давайте все говорить у наших так. Ні, я мені подобається ваш виступ. Я мені подобається ваш виступ, але я прошу все-таки дотриматися регламенту. Наступний доповід... виступаючий у нас Євген Сойкін. Так. Добрий день. Я тягнув руку хотів поставити питання, якщо ви дозволите я свій час на питання використаю. Можна? Ну, Якщо ви. Давайте тоді, так? До, ну, до пана Сергія. Я хотів би спитати: в вашій версії республіканської ідеології, що є головним, хто є головним суб'єктом і що є головною цінністю? Тільки ви двоє маєте, маєте в три хвилини. Республіканській ідеології завжди є суб'єкт, це інтелектуали республіки. Вони рухають своїми інноваціями вперед, і вони фактично створюють республіку. Спільна справа не виникає в пустопорожній балаканині людей країни, яка умовно хоче стати республікою. Вона не виникає в волюнтарійських діях, тобто вона не виникає з дій хуліганів. Будь-які. Стійкі соціальні утворення виникають з напруженої довготривалої інтелектуальної роботи, яка вкладається в концепт, і потім з того концепту постають республіки. Або не постають. Дякую. Наступний виступаєш у нас Олексій Кришторний є. Шановні друзі, отже, мене звертали.